теперь на сцену приглашается Татьяна Гусарова. У меня детские осень на дворе, я за Владиславом следом уже живу Нового года, надо на ноябрь, потом Новый год, поэтому превращаемся сейчас в детишек малолетних, мы слушаем, чтобы елочки потом прочитать. Сначала про лесу. Осенью грустная ходит леса, шубка поблекла, увяла краса, не за горами уже Новый год, в чем же лисичка на праздник пойдет? Новую шубку лисе не купить, цены так скачут, не остановить. Нет, не пойду в этот раз я на бал, чтобы никто ничего не сказал. Мудрая выход находит сова, эва садовая ты голова. Можно в химчистку наряд отнести, будет как новый, ступай, не грусти. Шубку в химчистку лиса принесла, Ёж отругал ее, плохи дела. Надо тебе аккуратнее быть, в пятнах вся шубка, могу не отмыть. Я аккуратная, плачет лиса, просто я поизнасиловалася, но обещаю, что с этого дня нет в целом свете обряднее меня. Славно почистил изделие еж, краше в лесном бутике не найдешь. Есть чем лисички встречать Новый год, есть чем порадовать праздник народ. Ну, лиса там вот, про волка. Наступает Новый год, эй, сюда лесной народ, будем праздник отмечать, станем петь и танцевать. Пригласили всех зверей, белых, зайчиков, ежей и медведей в лесу, только волк грустит в лесу. Страшно волку одному, я не нужен никому, и ведь вовсе я не злой, кто-то слух пустил такой. Пригласили и его, жалко стало серого. Коли так, давай, дружок, становись скорее кружок. Сейчас спою, доволен волк, серый в песнях знает толк. И запел, но вот беда, разбежались кто куда. И зайчата, и ежи, даже Мишенька дрожит, даже храбрая лиса от такого голоса. Горько плачет серый волк, не возьмет никак он в толк. Эй, вы где? Ау, друзья, что такого сделал я? Снова стали в хоровод, волку говорит народ, хоть на голове скачи, только не пой, молчи. Новый год в Египте. Нынче праздник всей семьей провели в Египте. Захотел так папа мой, за границей, видите ли. Море я еще пойму, кушать до отвала, словно бы еды ему тут не доставало. Вышел этот Новый год не взаправду вовсе, не водили хоровод, не ходили в гости. Где лиса и где медведь? Даже волка нету, с кем, скажите, было петь о зиме куплеты? Елок тоже нету тут, здесь, в Египте этом, только пальмы и растут, и зимой, и летом. Пальму стройную спилить нам не разрешили, тут же начали вопить штрафом грозили. Все же дерево к утру мы принарядили, на макушке мишуру скотчем прикрепили. Был шатер, гирлянда роз, и столы ломились, но Снегурка, Дед Мороз к пальме не явились. Не хочу я Новый год, тот, что понарошку, а хочу я хоровод и салат с горошком.